Сегодня в поселке Старый Крым, в школе номер 46, для учащихся старших классов центра Логос провел мероприятие под названием ⁇ Урок децентрализации ⁇ Во время урока состоялась презентация видеороликов об объединении общин, а также ученики и педагоги узнали о мифах, которые мешают целым и поселкам присоединиться к городам в рамках реформ. Все желающие получили возможность присоединиться к волонтерской деятельности, поскольку власти и жители поселка Старый Крым до сих пор не приняли решение объединиться с Мариуполем, как это предусматривает утвержденный правительством план формирования объединенных общин Донецкой области. Как рассказывает координатор молодежной организации студенческое братство Данил Тюрин, цель данного мероприятия – заинтересовать детей в проведении реформы. Эта реформа проходит, то основным джерлом влады в их громаде будут сначала их батьки, а потом сами и они. Поэтому очень важно, чтобы уже сейчас молодые так и дотримувалось активной гражданской позиции. Если наша молодь будет активна, я думаю, проблем в нашей стране не будет. По словам Данила, о децентрализации необходимо рассказывать, так как данная реформа для нашей страны очень важна. Данил Тюрин также отмечает, что тема о децентрализации для старшеклассников сложная. Однако в общих чертах о чем эта реформа, они имеют представление. Аналогичные уроки о децентрализации были проведены во всех школах районного центра Мануш и в других городах Украины.